Это быстро придумают, наверное. Опа, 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 опа! Бой титанов! Бой века! Всем привет, с вами Блейнар, и сегодня реакция на 44-й эпизод Скибиди Туалетов, а также на разборы от Фордела и Либерти этого эпизода. Посмотрим на их теории. Если мы соберем 1500 лайков, то сегодня выйдет вечером еще один видос, но это надо успеть до вечера, так что я в тебя верю, тыкай лайк. Ну, вообще сегодня, возможно, будет второй видос по-любому, но какой видос зависит от вас. У меня сегодня два варианта, и если хотите реакцию подписчиков на Скибиди Туалеты, то лайки прожимайте быстрее. Если нет, то выйдет реакции немножечко другие. Да, я хочу провести эксперимент. Посмотрим, что с того получится. Если, конечно, может быть, если вы соберете лайки, то эксперимент будет не сегодня. Ну, я бы хотел сегодня выложить, конечно, реакцию подписчиков на Скибиди Туалетов. Ну, короче, это все зависит от вас. Так что ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь, если впервые, жмякайте колокольчик во все уведомления. Вступайте в Телеграм, ссылочка в описании, очень полезный Телеграм. Не пропустите интересных видео, ничего не пропустите, короче. Много там интересного, полезного, чатик, фоточки, видео. А предыдущий видос вон там. Все, это игра года. Вставай, Ержан, мы все просрали. Если его не видели, обязательно посмотрите, просто обязательно. Это про игру, про Скибиди Туалеты, и я там сделал честный обзор, да. Все, берите чаек и печеньки, всем приятного просмотра, погнали смотреть! Не бойтесь тьмы, друзья мои, и пусть начнется праздник! А вот и 44-й эпизод, новый, давайте смотреть. Ого! Кто это там такой туалет зашвырнул большой? Оба-на! Здрасте. Титан ТВ-мен. Окей. Оказывается, он сильный. Я думал, что они слабенькие, но он сильный. Он там огромный туалет такой запулил. Оба-на! У него ноги. Ты смотри, эти как щупальца. Обалдеть. Огромный такой, что-то у него техническое сзади. Вместо очка. Он его просто лицо ему сломал, очки сломал и загипнотизировал. Воу, воу, воу! Откуда прилетело? Нормально такие, слушай, смотри. Террористы, блин. С ракетами, слушай, уже. Апгрейд прилетел! Ты прикинь! Колонки! Это теперь домашний кинотеатр? Звуком сломал очки. Это же имба! А теперь я не знаю. Ну еще затычки в уши надо. Наушники и музыку. Скибидисты будут слушать музыку скибиди, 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 и при этом петь скибиди, скибиди, скибиди. Это быстро придумают, наверное. Опа, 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 опа! Бой титанов! Бой века! Давай! Давай! ТВ-мен! Разозлился. Ай, все на этом. А бой титанов! Ну, это будет в следующей серии. Блин, следующая серия будет очень насыщенная. Кстати, эта серия целую минуту идет. Обычно были чуть короче. Мы увидели, во-первых, апгрейд. Просто прилетел апгрейд. Как он подключился, этот апгрейд, интересно? Либо по блютусу. Ракеты у этих появились, да? Но вот этот момент, конечно, раз сломал такой. А потом тупо засветил это дело, и все. Он просто взорвался. Я надеюсь, я ничего не пропустил, потому что я замечаю, что я не очень внимательный. Давайте еще разочек пересмотрим. Мы видим силу Титанмена, да? Угу. А, кстати, что это у него за крюки на спине, на руках? Да, это на руках же вроде. Какие-то крюки на спине, на руках. Что это будет, пока непонятно. Он не пользуется. Вот это апгрейды туалетов тоже прикольные. Ракеты появились. Тут уже ничего не было. Подожди, сейчас, секунду.
А что он сказал, я не знаю, но я думаю, Фордл это перевел. Там, наверное, это задом наперед, как обычно. Угу. Я не буду переводить, а зачем мне переводить, если я могу посмотреть уже перевод? Здесь мы видим вертолеты какие-то у них, да? Они летают за счет пропеллеров. Ничего такого прям вроде не вижу. Ракеты, ракеты. Но ракеты не берут телевизор, это странно. Там же телевизор должен был треснуть сразу. Прям в лицо прилетело. Прилетают апгрейды. Они друг в друга влетели и взорвались. Но прикольный факт. Это уже теперь домашний кинотеатр целый, реально. Блин, мы ждали бой века, а он, походу, перенесся на следующую серию. Ну и то, что он разозлился, это... Интересно, интересно, что сейчас Фордл скажет. Пока, ну, сверх теории я могу построить только вот, что в следующей серии, во-первых, будет бой титанов. Это прям будет мега эпичная серия. Здесь мы увидели, что они встретились. TV-мен разозлился. Во-первых, TV-мен, это уже назвать его TV-меном сложно. Это какой-то уже, скажем так, домашний кинотеатр мен. Как, кстати, будет домашний кинотеатр на английском, я не помню. Ну, короче, сам факт, что TV-мен прокачался. И бой века ждет нас. Давайте смотреть разборы. Мне интересно, что еще скажут по этому поводу. Хотя тут, конечно, я вроде сказал все, что можно было сказать, да? Но мне еще интересно услышать перевод, что он сказал. Там, где он говорит задом наперед. А вот разбор Фордла. Его не победить. Ну, давайте посмотрим. Давай. Появилась концовка 14-го сезона Skibidi Toilet. Без шуток, это одна из лучших серий за все время. Согласен, определенно. Но будет следующая серия, наверное, будет еще более эпичная, потому что будет бой титанов. Она готовит нас к следующему эпичному сезону с противостоянием агентов титанов. Но обо всем по порядку. Новая серия начинается где-то в пригороде. То есть вдалеке от основных боев. Нам показывают, как Титан TV-мен разбирается со скибидистами одной правой рукой. Но тут к нему приближается новый, модифицированный скибидист с щупальцами и в очках против гипноза. Видимо, он совсем не боится TV-менов, думая, что очки его спасут в любом случае. Но это... не так. Титан разбивает их одним ударом и уничтожает его красным светом. Но это еще не конец. Вдруг в него стреляют, и он говорит задом наперед Incoming, что можно перевести как «наступают». Перед ним предстают сразу 3 модифицированных скибидиста, 2 вертолета и 1 с ракетными установками. Эти скибидисты уже учли ошибку прошлого и так просто не будут приближаться к Титану TV-мену. Но это и не нужно. Титану прилетают сразу ряд улучшений от радиоменов. И он звуковой волной разбивает им очки, а красным цветом гипнотизирует. С ними покончено, но даже это еще не все. Вот что происходит в конце серии. Серия очень большая на события и маленькие детали, которые многие не заметили. Начнем с самого главного, а именно анонс сражения между Титаном TV-меном и... Ну, это заметили все, сразу! И Титаном Радиоменом. Конечно, очевидно, что они будут биться не 1 на 1, а с подкреплением в виде скибидистов вертолетов со стороны Радиомена Титана. Но все равно, это будет очень эпично. Напишите комментарий с теорией, кто же из них выиграет. Обязательно пишите, у меня тоже. Следующая малозаметная деталь – это то, что при практически прямом попадании ракетой в телевизор Титана сама голова цела. Это вот и реально, там какой-то, походу, защитный экран, что ли, невидимый? Показатель того, что TV-мены не такие уж хрупкие, как пишут многие в комментариях. Сами скибидисты хотели это проверить, потому что, как мы видим, они целились специально в телевизор. А вторая ракета, видимо, предполагалась для ядра Титана, которая, как я говорил в прошлых разборах... Кстати, я не заметил, что он рукой поймал чисто. Это главной деталью Титана.
Еще подписчик из Телеграма скинул такую вещь, что на заднем фоне на мгновение появляется плакат с изображением компьютера и надписью Amazing Future, что можно перевести как «замечательное будущее». Это скорее всего намек на новый вид агентов компьютеров, который появится в будущем. А чем они отличаются от TV-менов по факту? Мониторы там и там? Клавиатура будет? Ну, посмотрим, узнаем. Я подумал над своей теорией о том, что, возможно, TV-мен Титан умеет летать. По сути, к нему прикреплено целых 2 вертолета радиоменов. Было бы... 2 вертолета? Подожди, это же не вертолеты, это же эти прилетели. Но в любом случае... хотя, может, это тоже пропеллеры, кто его знает. Но в любом случае, ему зачем летать, если он может телепортироваться? Летать. По сути, к нему прикреплено целых 2 вертолета радиоменов. Было бы честно, если против летающего радиомена Титана выступил бы тоже летающий Титан. Но один вопрос, смогут ли эти вертолеты поднять Титана? Одно понятно, что в следующем сезоне будет решаться судьба TV-менов. Смогут ли они на равных сражаться с улучшенными скибидистами или нет? А на этом все. Ставьте лайк. Ну, визуально они очень сильные, на самом деле. Как казалось, реально казалось. Вот удивляет все время этот сюжет, потому что сначала тебе кажется одно, а в итоге получается другое. Ну, они ушли в прошлый раз не просто так. Они вот апгрейды пошли делать. Они с радиоменами сделали неплохие апгрейды для Титана TV-мена. Поэтому... Пойдем смотреть следующий разбор от Liberty. А вот и разбор от Liberty. Давайте посмотрим и сравним. Ну, по идее, тут как бы должны быть одинаковые теории, потому что тут, в принципе, все понятно вроде. Сегодня вышла новая серия Skibidi Toilet. В этот раз серия вышла вечером, а если быть точнее, по моему времени это уже была ночь. Видимо, автор решил выкладывать серии в хаотичном порядке. Но не суть, новая серия получилась просто офигенной. Мало того, что она идет больше минуты, что достаточно нетипично для Skibidi Toilet, так еще и помимо этого серия содержит в себе много сюжетных поворотов. И это, наверное, лучшая серия из последних 20 серий, а может быть даже и больше. Я думаю, в этом вы со мной согласитесь. Ладно, давайте без долгих предисловий начнем разбирать новую серию. В самом начале нам показывают скибидистов, на которых падает гигантский унитаз. Он придавливает их и взрывается. Камера отводится и становится ясно, что унитазом в них швырнул TV-мен, а именно Титан TV-мен. В новой серии мы впервые видим Титана TV-мена в полный рост. Если судить по колесу обозрения, которое находится сзади него, то он достаточно гигантский, и скорее всего он больше всех остальных Титанов. Камера снова поворачивается, и мы видим нового скибидиста, который тоже очень больших габаритов. На нем можно заметить очки, которые по идее должны защищать его от гипнотического излучения TV-менов. Сам скибидист паукообразной формы и имеет достаточно технологичный корпус туалета. Мне он чем-то напомнил Октавиуса. Возможно, это пасхалка. Увидев очки у скибидиста, TV-мен разбивает кулаком эти очки и начинает его гипнотизировать. По итогу облучение оказывается настолько мощным, что голова скибидиста просто взрывается, в буквальном смысле этого слова, и он падает на землю. Но на этом все не заканчивается. Сразу же после этого в TV-мена прилетает снаряд. Он разворачивается и видит, что на него наступает еще несколько скибидистов с улучшенными оружиями, и вроде бы мы не видели их раньше. Один из скибидистов в каске стреляет еще одним снарядом в сторону TV-мена. И здесь происходит просто сногсшибательный сюжетный поворот. Летающие колонки, которые находились рядом с TV-меном, трансформируются и становятся одним целым с TV-меном. Лично мне этот момент напомнил Халкбастера, а именно тот самый костюм Тони Старка, который он сделал для сдерживания Халка. Возможно, это тоже является отсылкой. Получив улучшение и став намного мощнее, TV-мен, судя по всему, рассердился и включил просто самый мощный режим своего облучения. И на этот раз скибидистам не помогли уже даже специальные очки. Ну, тут звук, скорее всего, просто сломал очки, потому что, как бы, стекло, да, ну, как бы даже если не стекло, а какой-то такой материал, он просто под воздействием звука, и все. А как, если все, звук мощный был? И просто-напросто рассыпались. И скибидисты буквально за считанную секунду самоуничтожились. Но и это не конец. Камера поворачивается, и вдали мы можем увидеть Титан Спикермена, который, увидев TV-мена, взлетает вверх, а вместе с ним еще несколько скибидистов вертолетов. Кстати, главный вопрос, а где Джимен? Он должен был, по идее, сопровождать Титана этого, Колонкомена, потому что
Ну, кто должен защищать его от, мало ли, воздействия. А Титан TV Man словно дает нам понять, что в следующей серии нас ожидает что-то больше. И мы впервые видим его недовольную эмоцию. Итак, что я могу сказать о новом эпизоде? Во-первых, в новой серии Титан TV Man говорит I need you. Именно это слышно, если прокрутить в обратной перемотке речь Титана TV Man. Скорее всего, речь о колонках. Да, походу да. Он сказал, нужна поддержка, типа, раз, приехали, все поставили. Возможно, именно так он дал сигнал им, чтобы они стали с ним одним целым. Хорошо, с этим разобрались. Но что насчет линз? Почему? Я считаю, что они просто-напросто бесполезны. В первом появлении Титана TV Man, а именно в 39-й серии, мы увидели, как свет влияет на камераменов. Также мы увидели это в 42-й и 43-й серии. Можно подумать, что свет контролировал камераменов в 42-м эпизоде. Но нет, на самом деле он контролировал паразитов, которые управляли камераменами. Возможно. Тут сложно сказать, на самом деле, что именно. Возможно. Но, кстати, есть еще проблема. Вот эти колонки, которые ломают очки, по идее, они могут сломать и линзы, которые на камераменах. Также любопытно, почему паразиты сначала слезли, а уже потом начали драться. Ведь если бы излучение было одинаковым, то зараженные камерамены начали бы драться. На самом деле причина в мощности излучения. TV-мены могут менять мощность излучения и получать разный эффект. Теперь, зная это, давайте посмотрим на 42-й эпизод. Вначале TV-мен с пониженной мощностью света заставил паразитов слезть с камераменов, а потом TV-мен с повышенной мощностью излучения заставил их драться, беря контроль над их сознанием. Также в 43-й серии мы видим, как свет не работает на скибидистов в очках. На самом деле... Возможно, кстати, еще такая теория, что изначально свет, когда они выпускают, они программируют этим светом одно задание. То есть не может такого быть, чтобы типа слез, они вынялись и сразу же начали драться. А новый сигнал еще не пошел, пошел уже от второго, потому что первый еще пока не перепрограммировал свой свет. Теории могут быть разные. Большой TV-Man просто понизил мощность луча до минимума. Ну или же у него просто не хватило энергии, чтобы выдать большее излучение. В самой новой серии мы видим подтверждение этому, ведь Титан TV-Man с помощью колонок увеличивает мощность луча, с помощью чего слет... Ну не только луча, тут, блин, мне прослеживается, что это именно звук ломает очки. Ну свет вряд ли мог бы сломать очки, а вот звук... Колебание звука может вполне. Уничтожает скибидистов и линзах. В целом, данная серия получилась достаточно интересной. Нам показали много нового, а еще дали намек наконец-то на эпичные сражения титанов, потому что, согласитесь, на это смотреть намного интереснее, чем на обычные эпизоды. Не забывайте подписываться на мой канал. Это реально круто сделана эта серия, это, блин, залог успеха в будущем, потому что прям уже накаляется атмосфера. Ну, по идее, против звука теперь нужны наушники, но по факту оно все равно не спасет, потому что звук ломает очки. То есть, вопрос, что могут противопоставить теперь скибидисты? Более прочное стекло, которое не будет ломаться, ну, бронированные какие-то очки. Хз. Посмотрим, увидим в новых сериях. А что говорить еще? Ждем. И да, если мы соберем много-много лайков под этим видосом, хотя бы 1003, то я сразу, вот как выйдет 45-я серия, я ее сразу же сяду снимать. Не буду откладывать в долгий ящик. Давайте. Я вас верю. Вот такие у нас сегодня были видосики. Блин, реально, вот сериал Скибиди набирает все больше оборотов. И хоть игра на фоне вот всего этого выглядит убого, сам сериал продолжает радовать и на самом деле накаляется. Все накаляется и накаляется. Интересно, что же будет дальше. Мне просто реально интересно, что скибидисты могут противопоставить теперь. Потому что звук... Ну, да, наушники, окей. Ну, то есть, чтобы на мозг не влияло. Но это, кстати, не могли раньше придумать. Не придумали. Но это не отменяет того факта, что звук ломает им линзы. У меня хромакей там немножко. Короче, не знаю, что будет, ждем. Ставьте очень лайки активно, если хотите много-много нового контента. И да... Я понимаю, что некоторым людям уже надоели скибиди-туалеты на моем канале. Я постараюсь что-нибудь снять, сделать в ближайшее время, другое, новое. Ждите. Да, все будет. Все будет просто на время. Плюс сейчас не совсем что-то есть актуально. Я не вижу ничего интересного актуального. Я уже опоздал с Зайчиком. Я думаю, уже не очень он актуален. Вряд ли он наберет просмотры хоть какие-то, хоть даже как у скибиди-туалетов. И да, пересмотреть старые видосы, кто не видел какие-то видосы по скибиди-туалетам, это очень важно. Я старался, я потел, много монтажа,
поддержите, как говорится, потому что не хватает актива. Можно заметить, как канал вот проседает, потому что актива не хватает. Все. А я все сказал. Все. Увидимся в новых видосах. Всем спасибо за просмотр. Сейчас будут комментарии, а я говорю вам пока-пока.